У нас тут в Харкове, на тлі хоробы мэра Геннадия Кернеса відбувається рейдерские захоплення города. Про це заявляет политолог з Харкова Микита Трачук. Все подробности сейчас почуем на наживо, Він с нами на зв'язку. Практически два месяца городского голову Харькова, бессменного нашего Геннадия Адольфовича Кернеса, никто, в общем-то говоря, лично не видел. То есть человек болеет, и сейчас его состояние здоровья не позволяет ему исполнять обязанности Харьковского городского головы. Тем не менее, у нас на носу выбор. Никто, конечно же, кандидатуру Кернеса не снимал. И с высокой долей вероятности можно утверждать, что Кернес э, на выборах победит. Однако победит ли Кернес, вот большой вопрос. Потому что, на мой субъективный взгляд, скорее тут дело в том, что победит его фамилия. Харьковчане могут столкнуться с риском того, что окружение Кернеса фактически может за счет его фамилии, за счет его авторитета узнаваемости в городе за счет любви к нему харьковчан может узурпировать фактически власть и править от его имени. Вот. И, честно говоря, я в этом усматриваю определенные риски действительно узурпации власти и рейдерского захвата города. Ну, то есть, скажите, будь ласка, кто самый может быть прочетный. до, как вы говорите, рейдерского захопления? И с какой метою? Ну, смотрите, есть, вот, как я называю, такая харьковская четверка. Да, это известные, уважаемые, авторитетные люди в Харькове, ближайшее окружение Геннадия Кернеса. То есть это секретарь горсовета Александр Новак, это Вице-мэр Игорь Терехов, это бизнесмен и меценат, и олигарх, так скажем, Павел Фукс, это Евгений Журавлев, глава коммунального предприятия «Ритуал» в Харькове. То есть это люди из ближайшего окружения Кернеса, в городе их однозначно знают, они имеют какой-то вес, какой-то авторитет, однако, тем не менее, несмотря на все это, они не идут на выборы, то есть их никто не избирает, и фактически, если даже по законодательству да, вместо мэра э, с обязанности исполняет секретарь горсовета. Однако его избирают депутаты, то есть его не избирают люди. Вот. И именно в этом, мне кажется, сегодня не только я, а ряд еще представителей экспертного сообщества и так далее усматривают определенные риски того, что власть в Харькове может фактически оставаясь де Юре у Кернеса, де-факто перейти в руки других людей. Вот. Потому что Кернес построил режим довольно-таки единоличной власти, то есть это довольно-таки неплохо работающая хозяйственная система и так далее. Однако она заточенная под него, и без его личного участия. Можно констатировать, что Вопрос, эта система быть. имеет определенные риски, чтобы пойти в разнос.